Когда ты родился, она, лишая себя всех жизненных радостей, кормила тебя. А ты плакал ночи напролет. В 4 годика она подарила карандаши и научила рисовать. В благодарность ты испортил все стены в доме. Когда тебе было 12, она с нетерпением ждала тебя домой, чтобы обнять. А ты, приходя, запирался у себя в комнате. В 25 она потратила все свои сбережения на твою свадьбу. А вы решили жить как можно дальше от нее. Когда тебе было 30, она пыталась заботиться о твоем ребенке, а ты попросил не вмешиваться в вашу семейную жизнь. В твои 40 она приглашает вас на ужин, а у вас никогда не хватает времени. Придет день, и ее не станет, и бессмысленным будет твое запоздавшее раскаяние. Никогда не сердись на нее, не произноси слов, которые могут ранить ее любящее сердце. У тебя только одна мама.